Вниз ставить клинышки немножко, вот, расклинить его, то вполне можно сделать табуретку с выгоревшей непосредственно сердцевиной, но с ножками, если вовремя ее потушить и если расклинить. Все, но только тут главное условие, чтобы было именно 2 пропила, то есть у вас чтобы было по четвертинке. Если больше, уже такой фокус не пройдет просто-напросто. Вот и все. Ну, то есть вот таким вот образом. А что в костер закидывать, чтобы утром раздуть? Что вы говорили, чтобы он тлел? Нет, это после нодьи. Это когда нодьи складывается. У нее там, в принципе, не нужно ничего закидывать, потому что внутри у нее угли, а снаружи очень высушенное уже даже после длительных дождей. То есть оно не успевает намокнуть, и оно просто ломается либо топором, либо другим бревном. Оно проламывается вовнутрь, и за счет этого оно именно разгорается. То есть не нужен никакой ни дополнительный ни мох, ни береста, ни щепки, ничего. А он сам себя изнутри высушивает, и за счет этого достаточно легко идет розжиг на утро. То есть он почему и называется таежный, потому что его очень часто используют в тайге, когда непонятное направление ветра и непонятная погода. А он устойчив и к дождям, и к снегопадам. И достаточно хорошо при данном типе костра происходит розжиг и последующее горение, даже если идут перемороженные бревна. Это разжигается при помощи мха, заложенного вдоль бревен с одной стороны, желательно с подветренной. Вот. Вопрос? Предложение? Жалобы? Нет, просто если что-то вам как бы непонятно, на чем-то более подробно остановиться. Да нет, пока никаких. И загорится. А может спички тогда все остальные вынести? Да, вы вытаскиваете спички. как у вас? А что остается? У меня получилось руканую затушить. У нас еще, да, сейчас мы Ты не можем потерять сейчас еще. Огонь просто теряет. Да. А где это? Как его смотреть? Сейчас попробуем зажечь. А, последняя? Да. Критическая ситуация. Ну как всегда бывает такое. Все бывает. Закрыть надо просто. Да, если что, то оттуда. По направлению. Оттуда? По направлению ветра, он сказал, тогда... Давай твою лучиночку. А вот эту может быть, Да, вот это да, больше загореть. Да, сейчас тоже поможешь. Ой, как приятно. Ну это еще только лучинка, так что... Ну, а потом ему... Ты прям борзый пришел. Сейчас только ветер. Должен сейчас нормально. Не, у нас получилось. Нет, почему? А последние спички-то у вас были. Я просто говорю, вот этот коробок можно сжечь им просто и все. Ну да. То есть делали это все вы, как бы сказать, это все. Ух ты, как горит. Да. Подожди, Матвей, пока что не надо. Сейчас Мне что-то кажется, что вот это вот не горит, потому что она еще влажная. Ну да, потому что она если была... сырая. Да. Мы не кидали потом тоже траву, потому что мы ее кидаем, и она Тушится так же, как и кора. Кора вообще не загорается. Загорелась у вас, После да? дождя Нет, она кора очень-очень-очень. Кора нет, не, мы... Кора не горит. Потому что тоненькая. Да. Вот. Чем тоньше и меньше, тем быстрее. Вот. Вот вроде простое, да, вот костер, а как вот тут сделали, да, сразу круг такой образовался. Прям приятно такое сказать. Ура, мы сделали костер! Второй костер. А мальчики уже сделали.
Ну все, Третий. Ого, у них большой. ну все, можно тушить теперь. Нет, не тушить. Они сейчас подождут. Как, что ж мы лес сожгем, что ли? Да, я люблю. Они могут. А я огонь делаю. А я жгу палочку. А я жгу палочку. Я вот такую жгла. А засыпать сейчас мы, смотрите, вот это засыпем, и это Нет, все стойте, прежде заложим. чем зажигать, я хочу ее поджечь потом. А, хорошо. А, засыпать просто и все. Ну, сначала засыпаем, а потом вот укладываем эти, Я сказать, не уверена, что она будет гореть, потому что, может быть, из нее выйдет влага, а потом она будет гореть. Я пока костер Ну попробуй, нет, ты попробуй сейчас. Сейчас? Да, прям пробуй. Ну все, он уже загорелся. Но она резко загорится. Ну да. Как сейчас? Ну там смоленистый просто эти происходит. Смотри, какой запах пошел. Ну,